Вот разобрал двигатель 2-литровый Duratec. Был стук. Отдельное видео скину, какой стук. И даже в интернете я не находил ни у кого такого, что была такая проблема. Машина никогда не перегревалась, ну двигатель. Никогда не было масляного голодания. Пробег около 500 тысяч. Я менял маслосъемные кольца, ну все кольца, масложор был. Цилиндры в идеале. Менял кольца, масложор прошел, дальше катался, радовался, все было отлично. Начался стук. Нигде не мог найти, что за стук. Но в итоге гильза первого цилиндра просто отклеилась. Сейчас я покажу. Вот. Вниз поднял вверх. Вот такой стук и был. Он даже крутится. Вот, вылезла. Все ожидал, кроме этого. Даже об этом не мог подумать. Теперь надо гильзовать. О, утопил вниз. Обидно то, что какого хрена так произошло. Цилиндры в идеале.